С вами Кристина И сегодня я снимаю такое незапланированное видео Но оно будет очень интересное, надеюсь Это видео будет про мои лаки Мою косметичку И про духи ну, так. Если вам интересно, конечно же, оставайтесь со мной. Итак, начнем. Итак, давайте начнем э, с лак. Их довольно много, ну я по крайней мере так считаю. Но они не очень мне очень нужны. Именно цвета, так как это яркие цвета. Например, красный, фиолетовый, зеленый, желтый. Ну, ну вот, мне больше нравится, не то чтобы даже нравится, а сейчас нужно более такие теплые тона, более нежные, более близкие к коже, телесного цвета, персиковые. Но я накупила таких, таких не накупила, и получилось... Ну, давайте я вам все-таки покажу, в какой они как бы косметически лежат. Вот такая вот милая цвет такой, который я хочу лака косметичка. Косметичка есть, лака нет, но это нормально. Ну, короче, обычная косметичка. Сейчас я вам покажу, как она выглядит внутри. То есть еще не доставая лаком, просто внутри. Вот так. Вот так. <laughs> вот так вот выглядит, все из нее вываливается, короче. Но ну, это нормально, это нормально. Косметичку побольше я не могла взять, конечно, это же я. Ну ладно. Давайте теперь я вам их покажу. Вот у меня в руках сейчас 4 лака Jane Shell. Вот, посмотрите. Видно? Я думаю, не видно, видно, не видно. Есть а, один оттенок, который мне больше всего подходит. Ну, Белый, хочу вам сказать, я его купила. Это просто ужас. Это просто ужас. Потому что он сохнет, наверное, три года. И правда, он, пока он высохнет, я не знаю, блин, целый день пойдет Дальше идет фирма лаков от Джейми та Также была фирма, только чуть-чуть в -чуть других баночках. Баночках, пляшках. Вот так. Париж вот этот, как зеленка, просто на ногтях как зеленка. Его можно с, рисунками всякими делать, можно, не знаю, один ноготь накрасить, но если все накрасить ногти, будет такой щик, будут у тебя на ногтях зеленка. Вот этот лак, он похож на тот из предыдущей баночки, которую я вам показывала. Вот этот. Вот, вот, не могу встать в камеру, чтобы у меня лак был. Вот Париж, и они в форме напоминают эту эльфиевую башню. Правда, скажите? Дальше у меня идет марка Сильвана, и от нее у меня три лака. Вот этот желтый лак мне подарила подруга, а вот эти два я купила сама. Баночка уже полупустая, не знаю, ну... Мне, конечно, лаков хватает ненадолго, потому что я люблю очень сильно красить ногти, но у меня нет времени, и я как-то в школе пытаюсь на физкультуре, на перемене быстро так накрасить, а потом смотрю, у меня как царапина, ну как я вам рассказывала в прошлом видео, у меня нет терпения подождать, пока высохнет. Ну, дальше я вам покажу такие лаки, как бы, которые были мои самые первые, что ли, и... Вот вот эти три лака, фиолетовый, салатовый и розовый. Как, какой мне больше из них нравится? Конечно же, это розовый. Вот этот лак, он усиливает рост ногтей. Самый хороший лак, это, конечно же, форма. Вот этот лак мне подарили родители на день рождения. Вот, посмотрите. Он у меня до сих пор. Очень рада, что мне его подарили. Я тогда, когда мне его подарили, я такая, типа, сказала, что лак, это не подарок, типа. Дальше идут лаки одной фирмы, Сейли Ханес, синий и такой, я думала, это такой персиковый, но на самом деле оказалось, что это такой насыщенный розовый, что ли, цвет, ну, даже не знаю, но он красивый, да, он красивый, если его там, допустим, еще сочетать с каким-то белым, может... Я не могу, я не могу стоять, я, я так стою, знаете, в наклоне. Я чтобы поправить камеру чуть-чуть подальше сделать, но ну, я вот так вот стою, чтобы вам было меня видно и лаки. Я не могу просто сообразить сначала, соображаю уже, когда у меня уже пиа-задекла. Вот этот лак, он матовый, он быстро засыхает и он матовый, а вот этот глянцевый. Я думаю, вы все знаете, что есть глянцевый, есть матовый лак. И я раньше не знала, что есть лаки. Я думала, что можно сделать просто матовый лак. А специальных, ну, лаков матовых нет. Ну, я думаю, вы все знаете, как делать матовый лак. Подержать над водой, над кастрюлей, над паром даже, будем так говорить. И тогда будет матовый лак. Еще осталось два лака. Один. Я вам уже его показывала. Вот этот лак... Он Сейчас я вам покажу две косметички. Вот такие вот. Почему две? Потому что у меня много косметики. Ну, много в смысле... Просто в одной лежит не нужно, как бы, а в другой вот, это моя повседневная, это как бы у меня дома лежит. Давайте начнем с повседневной. Тут лежит карандаш, бальзам для губ, блеск. Еще один блеск поярче, мне их подарили на день рождения. Подводка, тушь от Lancome Париж. Еще одна тушь тоже от Lancome Paris. Ну и, конечно же, пилочку для ногтей и щипчики для выщипывания В этой косметичке у меня лежит, ну, тем, чем я пользуюсь очень мало. Гигиеническая помада, но в основном они у меня лежат в сумках тени. Тенями я тоже очень редко пользуюсь. Такие помады, э, два вот таких зеркальца. Ну, из Судака вот я въездила в город Судак, в Крым. Как я вам выкладываю видео? Кстати, если вы хотите продолжение второй части, напишите в комментарии, потому что я думаю, что вам было неинтересно, и вы ничего не пишете. И такое зеркальце от Schwarzkopf. Палетка теней от Ariflame. Еще один блеск. Если вы хотите какой-нибудь мейкап, какой-нибудь урок макияжа и про макияж там, например, все, пишите в комментариях, сниму отдельное видео. Дальше у меня идет еще одна тушь, но ей я почти уже не пользуюсь, она уже почти закончилась. От Matrix. Тушь это у нас, и мне ее подарили на соревнованиях вместе вот с этим карандашом тоже от Matrix. Видите, он уже почти закончился. И еще один бальзамчик. И самое последнее, что я вам хотела на сегодня показать, это моя коллекция духов. Духов у меня достаточно мало. Я бы не могла похвастаться, что у меня там дофига их и больше всего лишь три штучки. Мои самые первые духи от Барбари. Очень милая упаковочка. Вот тут ткань, но это бумага. Вот они, тоже ткань. Пахнут... О боже, они так вкусно пахнут. Они какой-то сладостью отдают, но в то же время они очень такие дерзкие, терпкие. Ну, сладкие духи я тоже люблю. Например, Кристина Гильер, ее такой черные такие, я название забыла, и красные. О, какие они вкусные, мне они очень нравятся. Напишите, кому еще нравится Кристина Гилера. Ну не потому, что меня так зовут. Просто на самом деле они очень вкусные. Больше я Кристина Гиллера. Да, я тебя люблю. Дальше идут духи City Rush. Коробочки у меня не сохранилось от них, так как я их выбросила. Ну, и в ней ничего такого нет. Они... Вот эти уже на самом деле, они такие сладкие. Есть какая, может быть, искринка, но все равно они сладкие. Видите, мне их недавно только подарили, и я их Немного еще вам. И третьи духи, они самые последние. Это духи от кучи новая коллекция Флора. Ой, цветы! Я, конечно, цветы не прям восхищаюсь ими, но это очень вкусная коллекция. Посмотрите, посмотрите на принт коробки. Очень красивый, мне кажется, такой благородный какой текстиль. И бутылочка, мне кажется, у них тоже очень даже прекрасная. Смотрите, как их много уже тратил, мне их недавно подарили, но я пользуюсь ими не одна, ими еще пользуется моя мама. Ой, они пахнут прям цветами, очень вкусно, очень. И вот этот бантик, он тоже такой милый. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, пишите, пожалуйста, комментарии внизу. Подписывайтесь на мой канал. Если есть какие-то предложения к видео, тоже пишите в комментариях. Я вас очень сильно всех люблю. Пока.